Всем привет, вы на канале Нанавана. И так, да, как вы могли подумать, это вторая часть раз, ну, <laughs> обзора на мою косметичку Я вам сразу говорю, у меня получается видео снять только... В ну, Прошлое я могла только на 4 минуты а 12 секунд, а сейчас 6 минут и 2 секунды. Поэтому давайте побыстрее. Тут я вам объясню. Вы думаете, это все? я спросила в прошлом видео? М -м -м -м. Подождите, дайте, -дайте, дайте бумаги. Так. Нет. Так, подождите. О, вы ничего не увидите, не Так, не-не-не, не, не, не было меня не слепые, это хорошо. Вуаля. Нет, дождочка пропала. Это у меня тут такая жидкая помада детская. Что написано? Хани Бани. У меня такая же была розовая и большая розовая. Но они куда-то пропали. Так, показываю дальше. У меня вот такая вот косметичка от Оли Полякова. Кто ее знает, ставьте лайк. Like. Вот такая. І вона просто шикарна. Я вспомню, тут написано ціні для повік. Це правильно. Господи, чого не розбила палітку. Ось тут теж зеркало. Ой, як вона гарно виглядає. Це просто суперові. У мене ще старша сестра, я в одному відео розказувала, і вона просто. сказала, это супер ровый Далее у меня вот такая вот штучка, так и секунду, во, я ее открываю и тут это такая штучка, ты выбираешь, чтобы не покупать сразу палетку и пользоваться одним цветом, ты выбираешь цвет теней, покупаешь и ложишь сюда, тут сразу идет э, вот такая вот ну, по, ну да, закрывашка. И, кстати, это мне мама купила, я не выбирала. И кисточка. Я ее то тоже вожу. Все, там тоже было зеркальце. Так, а вот эта палетка мне ее сестра дала. Это такие вот всякие... Тут написано, господи, нарисованы всякие вкусняшки. И это просто обалденно. Эти палетки от моей сестры просто шикарные. Смотрите. Ай. Тут зеркало и вот такие палетки. Я не могу. Они мне так подобаются. Так. Ну и остальные палетка. Вот такая. Ну, это мне подарила моя бабуся. Почему я начала с... видео а, а, сейчас а, А, добавок. А, Ось такі. Вони мені дуже подобають. А, Але тут зеркала це нема. Це така кісточка для румян. Ні, для румян у мене оця. А це для чогось. Я її все наберу теж для румян. І це для хайлайтерів. Ось, ось такі декорочки. Далі у мене є ще тут туш. Вы спросите, а почему у меня так много? Просто подойти. Ладно, у меня тут тушь. Очень, кстати, крутая. Тоже от моей сестры досталась. И такая вот кисточка для помады. Господи! Извиняюсь за выражение. И вот такая вот а, расческа для ресниц и бровок. Ну, если очень хорошо расчесанный, то можно и э, волосы расчесать. Так, упаковываем. Я попытаюсь побыстрее все это сделать. Так, ладно. Да, простите, что не могу ускорить. Вот такая вот у меня проблема. Я не могу ускорять, когда я снимаю просто видео. Давай, ну, сможешь. Да, ну ты хорошо упаковываешь. Давай, думаю, осталось осталась одна минута. Дай. Даже меньше. Завжу. Так, зараз щось скажу. Пробачте, я пишу. Я не хочу третю серію, просто щоб щось сказати. Так. Всім дякую, хто подивився це відео. Це для мене прогрес. Не забувайте заходити в описання там мій другий канал. Пока-пока! Ви були на нана -на банана